Ну а тест мотора мы будем проводить на лодке Parsun PR300. Дергаем за ручку стартера, переставим его на более длинную тяжелую лодку. Ну и самое интересное, замерим скорость. Привет, с вами канал Озеро, и в этом обзоре мы рассмотрим один из самых распространенных моторов Parsun TC36 BMS. Отличная модель для тех, кому надоела утомительная гребля и кто хочет отдыхать на воде с комфортом и без лишних затрат. Мотор подходит для надувных и пластиковых лодок, развивает приличную скорость, работает на низких оборотах и поэтому отлично подходит для троллинга. Экономичность мотора позволяет расходовать относительно мало топлива, он хорошо подойдет для рыбалки, отдыха и охоты. Его мощности хватает для вывода на глиссер небольшой лодки, например, Parsun PR300 Air и даже Parsun PR340 Air. Наличие нейтральной передачи облегчает запуск мотора и управление лодкой. Водяное охлаждение надежно защищает мотор от перегрева. Малые габариты и вес существенно упрощают транспортировку. Простота обслуживания и эксплуатации. Ну и для тех, кого смущает китайское производство. 3 года гарантии. Основные характеристики мотора. Мощность 3,6 лошадиные силы. Мотор Parsun TC36 BMS предназначен для трансов высотой 381 мм, а мотор Parsun TC36 BML для трансов высотой 508 мм. Количество передач 2, передняя и нейтраль. Максимальный расход топлива 1,8 литра в час. Емкость встроенного топливного бака 1,5 литра. Охлаждение водяное. Вес мотора 14,5 кг. Детальные характеристики смотрите на сайте озеро.ua. Ссылка в описании. Ну что, а теперь отправляемся на воду. Для начала закрепим мотор на трансе с помощью струбцин. Отстегиваем 2 защелки и снимаем капот. Под ним находятся двигатель и другие узлы мотора. Все расположено компактно и аккуратно. Также там есть 2 запасные шпильки и шпонки, так что при необходимости вы сможете заменить сломанную шпонку или винт. Ну что, с двигателем закончили, теперь идем дальше. Ось на струбцине позволяет добиться оптимального угла атаки, а значит при различной развесовке и загрузке лодки вы сможете добиться максимальной скорости. На этом моторе мы уже заранее установили правильный угол атаки. У мотора 2 положения, рабочее и поднятое. Чтобы перевести мотор в поднятое положение, берем его за ручку и поднимаем. Антикавитационная плита предотвращает захват воздуха и, как следствие, снижение скорости лодки. Трехлопастной алюминиевый винт имеет диаметр 7,25 дюймов. 2 отверстия в нижней части мотора служат для замены трансмиссионного масла. Масло меняется после обкатки, а также каждые 100 часов работы или 1 раз в год. Задача киля – защита винта от столкновения с дном, ну а шпонка предотвратит поломку редуктора. Ну а тест мотора мы будем проводить на лодке Parsun PR300 с аэрдеком. Ее длина 3 метра, а полный вес с учетом меня и мотора 120 кг. Благодаря надувному аэрдеку лодка обладает такой же жесткостью, что и лодка с жестким дном, но при этом она на 40% легче. Топливная смесь состоит из бензина и масла для двухтактных моторов TCW3. Заливаем ее. Закручиваем крышку и готово. Обратите внимание, что после того, как мы заправили мотор, необходимо открыть воздушный винт. Открываем топливный краник с левой стороны мотора. Рычаг переключения передач должен быть в нейтральном положении. Устанавливаем чеку безопасности на кнопку выключения мотора. На передней стороне расположены ручка ручного стартера и ручка подсоса. Для запуска холодного мотора вытягиваем ручку подсоса. Таким образом увеличится количество топлива в смеси, и это необходимо для запуска холодного мотора. Добавляем немного газа, дергаем за ручку стартера и переводим подсос в исходное положение. Готово. Проверяем, течет ли из контрольки вода. Если этого не происходит, значит мотор необходимо заглушить. Так вы сможете избежать его перегрева и поломки. Прогреем мотор несколько минут и можем тестировать его. От него сейчас больше дыма, так как он еще не прошел обкатку и работает на топливной смеси с повышенным содержанием масла. Усилие поворота ручки регулируется винтом на румпеле. Кстати, для контроля оборотов мотора и моточасов можно приобрести накладной тахометр, который размещается на румпеле. А при покупке моторов Parsun в интернет-магазине Озеро.ua вы еще и получите полезные подарки. Кстати, не забывайте во время троллинга каждые 20 минут делать прогазовку, потому что мотор заглохнет. Хотя наш мотор еще на обкатке, он уже проработал достаточное количество часов, и мы можем кратковременно дать на нем максимальные обороты. Ну что, проверим, выведет ли этот мотор нашу лодку на глиссер. Погнали!
Даже не верится, что он вывел нас на глиссер. Это просто удивительно. Мотор со своей задачей справился на 100%. И это отлично. Ну и самое интересное, замерим скорость. Максимальная скорость 20-21 км в час. Думаю, для мотора мощностью в 3,6 лошадиные силы результат более чем отличный. А сейчас усложним задачу для нашего мотора и переставим его на более длинную тяжелую лодку Parsun PR340. Ее длина 3 метра 40 сантиметров. Эту лодку мотор разогнал до 19-20 км в час. И даже вывел ее на глиссер. Для второго замера мы установим удлинитель румпеля и управлять лодкой будем с середины. Это улучшит ее развесовку, а результаты мы сейчас узнаем. Максимальная скорость 20 км в час. Максимальная скорость осталась такая же, как и в первом варианте, но на глиссер мы вышли быстрее и легче. Как мы видим, у нас довольно органичный тандем моторов Parsun 3.6 и лодок Parsun CR-деком, который позволяет не только быстро перемещаться, но и выходить на глиссер. Нейтраль облегчает управление мотором относительно Parsun 2.6, у которого только передняя передача. Например, вы можете остановить лодку, не заглушая мотор, а при запуске лодка останется на месте. У Parsun 3.6 нет задней передачи, а сам он разворачивается на 360 градусов. Для движения задним ходом включаем нейтральную передачу, разворачиваем мотор и перекидываем румпель, чтобы он смотрел в нос лодки. Включаем переднюю передачу. Готово. Наш обзор подходит к концу, и самое время подготовить мотор к транспортировке. Чтобы во время перевозки из него не вытекал бензин, за 50-100 метров до берега перекрываем топливный краник. И когда мы подойдем к берегу, мотор уже выработает остатки топлива из карбюратора и шлангов и затем заглохнет сам по себе. А если нужно заглушить мотор принудительно, нажмите и удерживайте кнопку на румпеле. При подходе к берегу закручиваем воздушный винт и поднимаем мотор из воды, чтобы не повредить винт. Подведем итог. Недорогой и надежный Parsun TC 3.6 BMS с низким расходом топлива – это отличный выбор для установки на небольшие надувные и пластиковые лодки. И как показало наше сегодняшнее тестирование, мотор позволяет не только добраться до места рыбалки и отдыха, но и сделать это быстро. Такие моторы подойдут для рыбаков, охотников и просто любителей отдыха на воде. Их можно использовать для троллинга, перемещения между точками ловли, а также для скоростного передвижения, особенно с такими лодками, как Parsun CR-деком. Если у вас есть опыт использования этого мотора, оставляйте ваши впечатления в комментариях. Появились вопросы, задавайте их, и мы с радостью ответим на них. Подписывайтесь на наш канал и будьте в курсе новых обзоров. Ну и как обычно, до встречи на озере!